Потому что видишь, как у вас очень мало домашнего языка. Ну все, в основном все там читают очень плохо. А она что, когда немного вот правильно, строгость читать. Я заметила, она очень на правильность произношения. Да. У нас было, когда я приехала, семинар за не выучила. Еще один нюанс, который не свободу припала. Почему просто не разбирать в течение недели? Много иммигрантов, которые нужно, допустим, ехать домой. Это я меня не интересует. Там шапка без шапки, мне ориентир по подсолнуху. Ничего там. Следующая, да? Да. Вот мне там же. Я сегодня очень расстроена нашим телефоном. Он не пришел, ничего не сказал. Ну ладно, если бы не так, или хотя бы во втором смысле. А первый день, я приходишь как сам, но ничего не знаю. Я не знаю, завтра как-нибудь в беседе договоримся, опять встретимся и пойдем.
познакомились. Давай, пока, до завтра.